Здравствуйте, меня зовут Павел Сапелко, я работаю в правозащитном центре «Весна» в Беларуси. Сегодня мы поговорим с вами о истории создания и о правозащитной деятельности Организации Объединенных Наций. 51 государство стали основателями ООН. 24 октября 1945 года стало днем создания Организации Объединенных Наций. В этот день вступил в силу Устав Объединенных Наций. Главными органами ООН являются Генеральная Ассамблея, Совет Безопасности, Экономический и Социальный Совет, Совет по опеке, Международный суд и Секретариат ООН. 10 декабря 1948 года на заседании Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций в Париже была принята Всеобщая Декларация прав человека, документ, принципам, изложенным в котором обязаны следовать все народы и страны. Впервые в истории человечества был принят документ, провозгласивший необходимость защиты основных прав человека. Давайте поговорим о том, как продвигаются и защищаются права человека в ООН. Поощрение и защита прав человека является основной целью и руководящим принципом работы Организации Объединенных Наций. Среди многочисленных органов ООН следует выделить те, которые непосредственно отвечают за поощрение прав человека. Управление Верховного комиссара ООН по правам человека играет ведущую роль в продвижении и защите прав человека. Управление поддерживает правозащитные компоненты миротворческих миссий в ряде стран и имеет много страновых и региональных отделений и центров. Верховный комиссар ООН по правам человека регулярно высказывается по поводу положения дел, в области прав человека в мире и имеет полномочия расследовать сложившуюся ситуацию и публиковать отчеты по итогам. Совет Безопасности ООН несет главную ответственность за поддержание международного мира и безопасности. Совет Безопасности играет ведущую роль в определении наличия угрозы миру или акта агрессии. Он призывает стороны в споре урегулировать его мирным путем и рекомендуют методы урегулирования или условия урегулирования. В некоторых случаях Совет Безопасности может прибегать к санкциям или даже санкционировать применение силы в целях поддержания или восстановления международного мира и безопасности. Действия Совета Безопасности при этом детально регламентируются Уставом ООН. Право вето позволяет постоянным членам Совета Безопасности отвергать проект любой резолюции ООН, кроме процедурных. Если Совет Безопасности оказывается не в состоянии действовать из-за голосования против одного из постоянных членов в случае, когда имеется основание усматривать угрозу миру, нарушение мира или акт агрессии, то Генеральная Ассамблея ООН может самостоятельно рассмотреть этот вопрос с целью сделать членом ООН необходимые рекомендации относительно коллективных мер для поддержания или восстановления международного мира и безопасности. Генеральная ассамблея и Совет безопасности избирают судей Международного суда. Еще одним органом Организации Объединенных Наций является Совет по правам человека. Он учрежден в 2006 году и заменил функционировавшую в течение 60 лет Комиссию ООН по правам человека в качестве основного независимого Межправительственного органа ООН, ответственного за права человека. В компетенцию Совета входит обсуждение всех тематических вопросов и ситуаций в области прав человека, которые требуют его внимания в течение всего года. Заседания Совета по правам человека проходят в офисе ООН в Женеве. Совет состоит из 47 государств, членов Организации Объединенных Наций, которые избираются Генеральной Ассамблеей ООН. Универсальный периодический обзор представляет собой механизм сбора информации по правам человека во всех 193 государствах-членах ООН, который осуществляется раз в 4 года. Универсальный периодический обзор был создан в 2006 году Генеральной Ассамблеей ООН. Универсальный периодический обзор является механизмом сотрудничества, который к октябрю 2011 года завершил обзор всех 193 государств-членов ООН. В настоящее время не существует ни одного подобного универсального механизма. УПО является постоянным напоминанием для государств о необходимости выполнения их обязательств и осуществлении прав и основных свобод человека. Данный механизм призван достичь конечную цель, заключающуюся в улучшении положения в области прав человека во всех странах и борьбе с правонарушениями в любой точке планеты. Важным для понимания роли ООН в защите прав человека является понятие специальных процедур Совета по правам человека. Специальные процедуры ⁇ это независимые эксперты в области прав человека, уполномоченные информировать и консультировать по конкретным вопросам в области прав человека или по ситуации с правами человека в определенных странах. Специальные процедуры представляют собой либо отдельного человека, именуемого специальный докладчик или независимый эксперт, либо рабочую группу, состоящую из пяти человек, по одному от каждой региональной группы ООН ⁇ Африка, Азия, Латинская Америка, Восточная Европа и группа западных стран. Специальные докладчики, независимые эксперты и члены рабочей группы назначаются Советом по правам человека и действуют в своем личном качестве. Они не являются сотрудниками ООН и не получают денежного вознаграждения. Специальные процедуры проводят тематические исследования и экспертные консультации. Они способствуют разработке международных стандартов в области прав человека, участвуют в информационно-просветительской деятельности, повышают осведомленность общественности и предоставляют консультации по вопросам технического сотрудничества. Специальные процедуры ежегодно отчитываются перед Советом по правам человека. Большинство мандатариев также отчитываются перед Генеральной Ассамблеей. На одной из процедур Совета по правам человека стоит остановиться подробнее. Это рабочая группа по произвольным задержаниям. Она создана, чтобы расследовать случаи произвольного задержания или иные случаи задержания, не согласующиеся с соответствующими международными нормами если по таким делам не было принято окончательного решения национальными судами в соответствии с внутренним законодательством. А также запрашивать и получать информацию от правительств и межправительственных и неправительственных организаций, а также информацию от заинтересованных лиц, их семей или их представителей. Предоставлять Совету по правам человека всеобъемлющий доклад на его ежегодные сессии. Рабочая группа по произвольным задержаниям является единственным внедоговорным механизмом, мандат которого прямо предусматривает рассмотрение жалоб отдельных лиц. Это означает, что ее действия основываются на праве отдельных лиц во всем мире обращаться с петициями. Рабочая группа состоит из пяти независимых экспертов. Процедура расследования индивидуальных случаев состоит из четырех этапов. Передача вопроса на рассмотрение рабочей группы. Предоставление правительству возможности опровергнуть утверждение, предоставление источнику возможности прокомментировать ответ правительства и мнение рабочей группы. Рабочая группа может формулировать заключение по вопросам общего характера, затрагивающим какую-либо принципиальную позицию. Генеральный секретарь ООН назначает специальных представителей, выступающих против грубых нарушений прав человека. Это специальный представитель Генерального секретаря по вопросу о детях и вооруженных конфликтах, специальный представитель Генерального секретаря по вопросу о сексуальном насилии в условиях конфликта, специальный представитель Генерального секретаря по вопросу о насилии в отношении детей. Комиссия по положению женщин является основным общим межправительственным органом, занимающимся вопросом развития гендерного равенства и расширения прав и возможностей женщин. Международная организация труда, МОД, это специализированное учреждение системы ООН, которое ставит целью продвижение принципов социальной справедливости, общепризнанных прав человека и прав в сфере труда. Важную роль в защите и поощрении прав человека играют договорные органы по правам человека, которые представляют собой комитеты независимых экспертов, которые контролируют осуществление основных международных договоров по правам человека. Существует 9 основных международных договоров в области прав человека. В соответствии с этими договорами образованы 10 договорных органов, представляющих собой комитеты независимых экспертов, Комитет по правам человека, Комитет по экономическим, социальным и культурным правам, Комитет по ликвидации расовой дискриминации, Комитет по ликвидации дискриминации в отношении женщин, Комитет против пыток. Подкомитет по предупреждению пыток, Комитет по правам ребенка, Комитет по защите прав трудящихся мигрантов, Комитет по правам инвалидов, Комитет по насильственным исчезновениям. Девять из них наблюдают за выполнением государствами-участниками договоров ООН в области прав человека. В то время как Десятый Подкомитет по предупреждению пыток, учрежденный в соответствии с факультативным протоколом Конвенции против пыток, проверяет места заключения в государствах участниках факультативного протокола. Существуют три основные процедуры подачи жалоб на нарушение положения договоров по правам человека и договорные органы по правам человека. Индивидуальные жалобы, жалобы государств на другие государства и расследования. Вернемся к договорным органам Организации Объединенных Наций и рассмотрим более подробно их деятельность по поощрению прав человека. Комитет по правам человека, КПЧ. 16 декабря 1966 года был принят и открыт для подписания, ратификации и присоединения Международный пакт о гражданских политических правах. 23 марта 1976 года он вступил в силу. Факультативный протокол определил условия и процедуру рассмотрения индивидуальных жалоб на нарушение прав человека. Государство, участник пакта, которая становится участником протокола, признает компетенцию комитета принимать и рассматривать сообщения от подлежащих его юрисдикции лиц, которые утверждают, что они являются жертвами нарушения данным государством, участникам какого-либо из прав, изложенных в пакте. Лица, которые утверждают, что какое-либо из прав, перечисленных в пакте, было нарушено, и которые исчерпали все имеющиеся внутренние средства правовой защиты, могут представить на рассмотрение комитета письменное сообщение. Комитет может признавать неприемлемым любое представленное сообщение, которое является анонимным или которое по его мнению представляет собой злоупотребление правом на представление таких сообщений или несовместимо с положениями пакта. Комитет доводит любое представленное ему согласно протоколу сообщения до сведения участвующего в протоколе государства, которое, как утверждается, нарушает какое-либо из положений пакта, а получившее уведомление государства предоставляет в течение шести месяцев комитету письменное объяснение или заявление, разъясняющее этот вопрос, и любые меры, которые могли бы быть приняты этим государством. Комитет не рассматривает никаких сообщений от лиц, пока не удостоверится в том, что А. Этот же вопрос не рассматривается в соответствии с другой процедурой международного разбирательства или урегулирования. Б. Данное лицо исчерпало все доступные средства внутренней правовой защиты. Это правило не действует в тех случаях, когда применение таких средств неоправданно затягивается. При рассмотрении сообщений комитет проводит закрытое заседание. Комитет сообщает свои соображения соответствующему государству, участнику и лицу. Все государства-участники обязаны регулярно предоставлять комитету доклады о том, как осуществляются права. Государство должно предоставлять первоначальный доклад спустя год после присоединения к пакту, а затем по запросу комитета, обычно каждые четыре года. Комитет изучает каждый доклад и излагает свои соображения и рекомендации государству-участнику в виде заключительных замечаний. Правилами процедуры установлен и порядок рассмотрения сообщений, получаемых в соответствии с факультативным протоколом, индивидуальных сообщений о нарушении прав человека. Давайте разберемся, что такое меры срочного характера. Если жалоба предоставляется впервые, Комитет в некоторых случаях может предложить соответствующему государству участнику принять так называемые временные меры с целью недопущения непоправимого ущерба предполагаемой жертве в то время, когда ее жалоба находится на рассмотрении. Например, государством предлагается воздержаться от приведения в исполнении смертного приговора или экстрадиции лица до того, как комитет рассмотрит вопрос, о совместимости с пактом таких действий, последствия которых не могут быть исправлены. Какие-либо устные свидетельства комитетом не принимаются. Комитет, как правило, принимает факты в изложении жертвы, если не получает какой-либо информации от соответствующего государства, или если государство лишь огульно опровергает представленное утверждение. Комитет обычно принимает конкретные опровержение государством некоторых фактов, если жертва не в состоянии предоставить документальное доказательство в их поддержку. Если в связи с конкретным делом комитет приходит к выводу о наличии нарушения, государству предлагается устранить это нарушение. Рекомендуемая мера по устранению нарушения может иметь конкретную форму, например, выплату компенсации, отмену или изменение того или иного закона и или освобождение задержанного лица. Еще одним договорным органом является Комитет против пыток, являющийся органом десяти независимых экспертов, наблюдающих за выполнением государственными участниками Конвенции против пыток и других жестоких, бесчеловечных или унижающих достоинства видов обращения и наказания. Все государства-участники обязаны регулярно предоставлять Комитету доклады об осуществлении соответствующих прав. Первоначально государства должны предоставлять доклад спустя год после присоединения к конвенции, а затем каждые четыре года. Комитет изучает каждый доклад и излагает государству-участнику свои соображения и рекомендации в виде заключительных замечаний. Помимо процедуры рассмотрения докладов, Конвенция учредила три других механизма посредством которых комитет выполняет свои функции. При определенных обстоятельствах комитет рассматривает индивидуальные жалобы или сообщения индивидуальных лиц, утверждающих, что их права, гарантированные Конвенцией, были нарушены. Предпринимает расследование и рассматривает межгосударственные жалобы. Факультативный протокол Конвенции, вступивший в силу в июне 2006 года, учредил подкомитет по предупреждению пыток. Подкомитет имеет полномочия посещать места лишения свободы в государствах-участниках. В соответствии с факультативным протоколом государства-участники должны учредить независимый национальный превентивный механизм для предупреждения пыток на национальном уровне, который также обладает полномочиями проверять места содержания. Таким образом, существующие органы, механизмы и процедуры ООН в своей совокупности охватывают своим вниманием, весь спектр признаваемых и поощряемых прав человека. Все они в той или иной мере постоянно сотрудничают с международными и региональными неправительственными организациями, которые и являются их источником информации.